Здравствуйте, уважаемые зрители YouTube-канала «И грянул Грэм». У нас в эфире очередная программа из серии «Фейк-детектив». И сегодня мы связываемся с Таллином, с нашим гостем Никита Григорьев, психолог. Я, как говорится, прошу любить и жаловать. Здравствуйте, Никита. Здравствуйте, добрый день. Ну как, прежде всего, хотелось бы, наверное, разобраться. Вот я все пытаюсь разбираться в одном очень важном вопросе, с моей точки зрения. Что такое, вот когда мы говорим про фейки, что такое фейк? Вот есть какое-то в современной психологии, в науке про информацию, какое-то четкое определение. Либо это больше такое, знаете, образное обозначение, не имеющего строгой дефиниции. Так, фейк – это в английском языке слово фейк – это означает что-то фальшивое. То есть, в принципе, слово говорит само за себя. Это могут быть фальшивые, не знаю, там, деньги, фальшивые аккаунты в соцсетях, фальшивые новости те же самые. То есть, фейк, по сути, перевод с английского – это что-то ложное, фальшивое. И мне кажется, оно очень точно, четко описывает, собственно, суть вот этого явления. То есть углубляться нет никакого смысла, да? Вот такой интересный такой вопрос о критическом мышлении. Вот мы уже в других передачах касались этого вопроса. И вот сейчас хотелось спросить вас, как психолога, критическое мышление – это что такое и какой есть, так скажем, антипод вот этому понятию критического мышления? Мгм. На самом деле хороший вопрос. Сейчас модно все говорят об этом критическом мышлении, но мало кто задумывается, что это такое на самом деле значит. А, На самом деле критическое мышление – это вполне конкретная вещь. Я бы это охарактеризовал так. Это способность сомневаться в собственных мыслях, в собственных импульсивных мыслях. То есть дело в том, что наш мозг, возможно, тоже многие слышали этот термин, наш мозг генерирует огромное количество когнитивных искажений. То есть большая часть вещей, которые нас окружают, в которых мы уверены, они на самом деле нам кажутся. Я вот клиентам всегда привожу такой простой пример. Я им показываю на выключатель на стене и говорю, почему мы на стенке нажимаем, а на потолке свет выключается. Они мне все про провода начинают рассказывать. Но провода ж мы не видим. То есть наш мозг за нас додумывает картинку реальности, что в стене должны быть провода, просто основываясь на нашем опыте. И вот на самом деле многие более серьезные вещи, чем просто провода в стене, они генерируются нашим мозгом точно так же. И критическое мышление – это способность отследить в себе эти когнитивные искажения и отследить, как наш мозг может обмануть сам себя. Или кто-то может этим воспользоваться. А что же тогда вот как раз некритическое мышление? Есть какая-то, так скажем, какое-то определение или какое-то специальное слово? Ну, наверное, логичнее это было бы назвать термином эмоциональное мышление или импульсивное мышление. И вот, к сожалению, опять же, важно понимать, что вот это эмоциональное или импульсивное мышление, оно для нас более естественное и более натурально. Потому что мы результат эволюции, и мир, в котором мозг сформировался, там некогда было думать, волк это или не волк. Как только хрустнула ветка, мозг за нас додумывает картинку реальности, что мы в опасности, и делает какие-то действия, чтобы выжить. И вот несмотря на то, что мы оказались в 21 веке, у нас цивилизация, тут, чтобы умереть, надо еще постараться, мозг все еще находится в каменном веке, и на всякий случай за долю секунды додумывает вещи, которых там, скорее всего, нету. Ну, это, конечно, да. Вот. Но получается, что мы тогда поневоле заложники вот этих самых нашего собственного мозга. Вот, например, Именно, об этом я часто говорю, да. Давайте вот коснемся, вот буквально валом идет информация, ну, это волнами, то активнее, то меньше, о том, что вот появляются мошенники, которые уговаривают людей отдать им деньги. И вот возникает вопрос, а каким образом мошенникам удается привлечь наше внимание в первые же секунды? Вот что об этом говорит психология? Ну, на самом деле, это люди, которые очень хорошо разбираются в психологии и активно это все изучают.
Чаще всего первое, что они используют, это срочность. То есть, опять же, вот то, что делает нас людьми, может быть, слышали, это неокортекс или кора нашего головного мозга, то, что отличает нас от животных. И вот эта наша рациональная кора, она у нас очень медленная. Тоже всегда привожу пример: 67 умножить на 84. И все, и мы застрянем на несколько минут, чтобы сложить, чтобы запомнить несколько чисел и не потерять их в этой рациональной коре, понимаете? И по сути, что делают мошенники? Самое первое – это какая-то срочность. Срочно прямо сейчас с вашего счета снимают деньги. Срочно прямо сейчас вашего там родственника везут или в больницу, или куда там, в милицию, в полицию. Или пытаются прямо сейчас снять деньги с вашего счета. И вот эта срочность, даже просто вот физиологически. Слышали, наверное, адреналин, гормон стресса, вот он физиологически отключает активность нашей коры. Как только что-то срочное, организму некогда думать, он моментально должен принимать вот эти вот эмоциональные импульсивные решения. Собственно, это самая первая такая волшебная кнопка. Ну, да, это вот, но дальше же за первым мгновением наступает другое. Как долго держится вот это самое оглушение вот Мгм. срочностью? Вот есть какой-то параметр, когда начинает всплывать критический рассудок? Вы очень точный термин использовали – оглушение. Это вот правда, я бы точнее не сказал. Это действительно попытка оглушить наш рациональный мозг. И, собственно, чем более критический, чем более критической кажется ситуация, тем легче нам оставаться в этом оглушенном состоянии. И, конечно же, то есть задача мошенника просто не дать вам сорваться. То есть, как только они увидели, что вы на это повелись, боже мой, у меня деньги снимают, что случилось, а в этом и первоочередная задача, они раскручивают эту спираль, чтобы как можно скорее получить от вас какие-то действия. Проще всего, например, в Эстонии здесь есть мобильный ID. То есть, ввести номер телефона, чтобы официально подтвердить какую-то сделку. Уверен, в Риге тоже есть. Вот, то есть, в принципе, их задача сделать это все как можно быстрее. То есть, там уже кто-то сидит готовый войти в ваш интернет-банк или перевести какие-то деньги. Вам просто нужно как можно скорее создать картинку, что вы в опасности, и они вас спасают. И, собственно, мозг хватается за это как за соломинку. Этим он занимался 250 миллионов лет эволюции. Вот тут сразу возникает другой вопрос. Где мошеннику легче привлечь внимание человека? Ну, например, в социальной сети, по телефону позвонив или, например, по электронной почте. Вот есть Мгм. такое, как бы... Ну, опять же, это похоже на рыбалку. Мне нравится термин, он используется для бизнеса в том числе, что если я пришел на речку только с одной удочкой, то у меня есть какие-то определенные шансы, что рыба клюнет на эту удочку. Если же я взял с собой 10 удочек, то у меня шансов в 10 раз больше. В принципе, мошенники к этому относятся точно так же. То есть, если у всех есть доступ и к e-mail, и к соцсетям, и к телефонам, то почему бы не использовать все эти инструменты? Но если говорить про эффективность, то, опять же, вот из того, что мы говорили ранее, нужно создать срочность. Плюс еще хочу добавить, что используют часто чувство вины. То есть, когда человек пытается как-то с недоверием относиться, то сразу же включается: вы что, это так серьезно, это ваши документы. Сейчас, например, тут в Таллине из школы вдруг звонят. Мы звоним из школы насчет вашего ребенка. Родители теряют все чувство вот этого рационального самосохранения, готовы на все, лишь бы сохранить мир с этими учителями. Понимаете? И вот под этим предлогом то же самое. Ну, я И, знаю случай, когда человеку позвонили и сообщили, что звонят из службы безопасности одной очень крупной компании, потому что его компьютер заражен, он занимается рассылкой как раз вот фейков Мгм. всевозможных, и это нарушение законодательства, и вот они сейчас помогут отключить вот эту систему компьютера. И, кстати, когда человек зашел туда, куда ему сказали зайти, он точно увидел, что у него там какой-то есть вредоносный элемент, который что-то куда-то посылает. Все, вот тут уже критическая функция была отключена на 100%. Человек абсолютно
был уверен, что он работает вместе с этой службой безопасности компании. Понимаете, да. Да, это оно и есть, так они и работают. То есть это действительно похоже на рыбалку. И вот на разную рыбу нужна разная наживка, для разных людей нужны разные вещи. То есть если человек больше пенсионер, ему будут звонить из школы, он сразу поймет, что что-то не так. Если так совпало, или у них появились какие-то базы данных и информация, что у этой семейной пары есть ребенок, который ходит в школу, то они уже будут знать, какую, так сказать, наживку использовать. И вот если говорить про соцсети или телефон, то их можно немножечко градировать на самом деле. То есть, как мы уже говорили, очень важно создать чувство срочности. И с помощью e-mail это чувство срочности создать очень сложно. То есть человек может его там отложить, прочитать не сразу, вернуться к нему. И там тоже используются определенные алгоритмы. Они пытаются e-mail сделать похожим на какое-то официальное письмо, чтобы вообще ничего не возникло. Вот. А уже более такие, каналы, которым сложно сопротивляться, это соцсети, потому что там какое-то более-менее живое общение, хотя это тоже можно немножко поставить на паузу, прочитать. На самом деле в соцсетях чаще всего используется романтический флирт. То есть там притворяются, что это просто общение, а потом вы мне нравитесь, обмен фотографиями, потом, ой, знаете, у меня тут 500 евро капает каждый день. Ну, например, это самая классическая схема. И предлагают в какую-нибудь там вложиться в крипту. Телефон, конечно же, самое такое сложнее всего сопротивляться, когда на проводе с нами говорит живой человек, и еще и серьезным голосом, и очень, мы же считываем эти невербальные тембры. Вот, поэтому их можно градировать с самого такого слабенького до самого критичного. Это e-mail, соцсети и телефон. Но используется, конечно, все. Ну, тут, значит, как раз вот возникает вопрос, как себя вести при подобной атаке. Ну, это же одни говорят, что можно пытаться перехитрить, и даже хвастаются в соцсетях о том, что вот как я довел до нервного срыва мошенника. Потом есть возможность просто как бы бросить, отказаться от этого. Есть еще, я знаю, люди, которые просто говорят о том, что у них вообще ничего нет, отстаньте от меня. Вот, типа, да, хочу помочь, да не могу. Вот. То есть есть какие-то рекомендации, как себя вести, когда вот на вас обрушилась вот такая атака, срочность. Тут я всегда вспоминаю фразу, что вопрос, что делать, это не совсем правильный вопрос. Правильный вопрос, что делать, чтобы что. То есть зависит от того, какой результат вы хотите получить. Если вы понимаете, что у вас нет времени, вы не хотите ввязываться там, и так далее, то как только вы понимаете, да, что что-то не то, вы можете либо просто положить трубку, потому что 21 век, какие-то официальные государственные вещи, государство найдет способ с вами связаться как-то официально, не просто по телефонному звонку, там и письмо, в конце концов, прислать, понимаете. Если же вы чувствуете, что вы можете их раскусить, опять же, почему бы нет, в качестве развлечения или, например, то есть, когда мне звонят, я понимаю, что это мошенники, мне иногда, если позволяет время, мне даже интересно разобраться, как это работает. То есть, например, очень часто самая официальная реклама в Фейсбуке, там прям написано: вас обманули мошенники, мы поможем вернуть деньги. На самом деле, сама эта реклама – это фильтр, где они у вас просто берут данные, эти данные продают другим мошенникам. Вот. И когда я зашел и увидел, что там абсолютно фейковый сайт, абсолютно фейковое, опять же, фальшивое название фирмы, я прям в Англию позвонил в эту фирму и сказал: ваш это сайт или нет. Они сказали: нет, это мошенники. И всю эту информацию я сдал местным веб-констеблям. Есть у нас такая служба, те, кто за этим следят. Но, опять же, я не говорю, что все так должны делать, только если у вас есть время и желание. И опять же, нормальное человеческое желание самоутвердиться за счет мошенников тоже почему бы нет. И знаете, хорошая практика, что пока они говорят с вами, они не говорят с каким-то пенсионером. Может быть, кому-то это действительно поможет. Да. Но самое первое и важное – это, конечно, осознанность. То есть, вот мне нравится фраза, что эволюция не закончилась. До сих пор побеждает сильнейший, и вот маскировка мошенников – это такая же маскировка, как полоски у тигра, чтобы его сложнее было увидеть в кустах, там, в зарослях. И есть люди, которые готовы сражаться с тиграми, и почему бы нет.
А есть люди, которые при первом виде тигра убегают и тоже делают совершенно верно и правильно. И если вы не хотите, так сказать, играть с огнем, с мошенничеством, потому что как только вы вошли в контакт, вы попадаете в базу данных, непонятно, куда пойдут ваши номера. Сейчас можно пробить и ваши там имена, как вот зовут ваших родственников, использовать это, а потом вам очередной телефонный звонок, вам уже называют по имени, фамилии вашего ребенка. И понимаете, то есть на самом деле, да, это может казаться как что-то веселое, но на самом деле это игры с огнем в какой-то степени. Вот, но если вы готовы, почему бы нет? Но самое важное – это не обманывать себя, что со мной так не получится. Когда мы читаем, что да, как кому-то там принц из Нигерии оставил состояние, что-то еще, мы смотрим на это и думаем, боже мой, как в это можно поверить. Но мне, когда недавно звонят и говорят, у нас тут срочный документ на почте, почему вы не забираете, введите там этот свой номер в телефоне, чтобы оформить посылку, я прям в какой-то в последний момент схватил себя за руку и сказал, стоп, что это происходит? Понимаете? Вот, а если говорить про то, как от этого отказаться, ну, вы совершенно верны. То есть, можно сразу бросать трубку, можно там поговорить, можно как-то еще. Одна вещь, которую я слышал, мне кажется, она, например, наверное, самая эффективная. Это попросить общаться на государственном языке. Очень часто мошенники, они звонят из других стран, и они должны иметь возможность говорить на эстонском или литовском, латышском языке. Если они начинают вместо этого ругаться, то... Ну вот у нас-то как раз они перешли уже на государственный даже язык. так. Да, и обнаружилось, что ничего тут даже учить не надо, потому что можно просто использовать новые версии переводчиков вот этих вот искусственного нейронные интеллекта. сети. Ну, нейронные, да, именно так. Но ладно, отложим, давайте в сторону электронику. Но, Хорошо. допустим, существуют методы обмана, мошенничества face-to-face, лицом к лицу. И этим методом гораздо больше лет, чем современным способом связи. Например, гадалки. Вот Конечно, каким да. образом получается, я был свидетелем опять, как здесь, меня вот идет 3 молодых человека. Гадалка обратилась только к одному из нас, не ко мне, не к моему приятелю, к третьему, почему-то к нему. И она стала говорить о том, что вот типа я тебе сейчас расскажу всю правду. Человек, который не верил ни в Бога, ни черта, что называется, вдруг неожиданно стал слушать, потом стал что-то рассказывать. Мы отошли в сторону, мы вообще не хотели ничего тут, чтобы она еще, допустим, на нас обращала внимание. И потом, через некоторое время, он потерял небольшую сумму. Хотя 3 рубля 40 лет назад это были деньги, даже больше, чем 40, почти 50. Но все равно 3 рубля он отдал. Вот. Но я хочу сказать, что вот это он не мог понять, почему ему было интересно слушать полнейшую ахинею. Вот тут как раз не тот случай, когда она знала про меня все. Нет, он понимал, что у него просто какой-то шел поток слов, и он был полностью как бы загипнотизирован. Это действительно гипноз или что это такое? Вы знаете, да, есть такой термин цыганский гипноз. Опять же, в психотерапии используется гипнотерапия. То есть важно понимать, что это не какая-то магия, не какая-то эзотерика. Никто там телепатически в голову не проникает и так далее. Это, в принципе, вполне понятные, уже довольно неплохо изученные механизмы нашей психики. Ну, я могу об этом долго говорить, но постараюсь по-простому. То есть во-первых, мы не рациональные существа. Если бы мы были люди были рациональными существами, то у меня, как у психолога, работы бы не было. Все бы давным-давно рационально пришли к нужным выводам и все бы порешали. А так я хочу похудеть, а в час ночи иду ем бутерброд. Это кто меня заставляет? Демоны или кто, понимаете? То есть, оказывается, мы в заложниках у вот этого вот нашего мозга. Мозг – это, по сути, автоматический орган, которым мы не управляем. Всегда шучу, каждое утро прошу жировые клетки, чтобы поменьше жира запасали. Что-то они не слушаются меня.
Или, у человека сахарный диабет, а мы ему скажем: Вася, вырабатывай инсулин. Это же важно. Не получится, потому что у Васи поджелудочная железа — автоматический орган. И вот точно так же наш мозг — это автоматический орган, автоматические клетки, нейроны, вот, из которых состоят наши нейронные сети. И они работают по определенным механизмам. Тоже, если мы представим, что я гуляю по парку, на меня бежит собака, и мне кричат: не бойтесь, она не кусается. Не получится выключить панику, потому что мой автоматический мозг уже реагирует на то, что происходит. И вот, по сути, то, что называют цыганским гипнозом, они пытаются как бы пробить ваш фаервол, пробить вот эту защитную стену. И, вот, опять же, в языке IT есть такой термин brute force. Это когда огромным количеством, например, перебора паролей пытаются подобрать правильный. И, по сути, там происходит точно такой же brute force, где огромным количеством информации, которым бомбардирует ваш мозг, пытаются найти хоть какую-то реакцию. Они очень внимательно следят за мимикой, за невербальными знаками. И как только вы, будучи рациональным человеком, который не верит ни в Бога, ни в черта, чуть-чуть дернули головой или хоть что-то ответили на слово «мама», «ребенок», «любовь» или что-то еще, там уже становится понятно, в какую тему вести этот диалог. И когда они поняли, где у вашего мозга слабое место, потому что у нас у всех есть внутренние демоны. Не в религиозном смысле, есть какие-то травмы, свои трагедии, свои недополученные, какая-то там или любовь, или что-то еще, или передать. Понимаете, травмы, назовем так. И, по сути, они целятся в эти травмы. И мозг так устроен, что как только на горизонте появляется хоть малейшая возможность получить какое-то эмоциональное удовлетворение насчет травмы, я называю это дофамином, то мозг неизбежно автоматически начинает пытаться получить вот этот вот результат. То есть они пытаются перебором подсунуть вашему мозгу, нащупать эту травму и подсунуть решение. И бывает так, что у человека действительно внутри большая какая-то боль, и ради этой боли мозг уже забывает, что есть мошенники, что деньги ценны, потому что вот эти внутренние боли для нас имеют гораздо больше вес, чем какие-то деньги или что-то еще. Вот хотелось бы в этой связи передвинуться к следующему пункту. Это фейковые новости. И даже мы уже как бы говорили об этом в наших передачах, что такое фейковые новости, это понятно. Они могут быть злонамеренные, они могут, вот как я вчера узнал, может быть, это новости как бы случайные, просто ошибочные, и так далее. Но вот что важно. Важно ведь то, что мы оказываемся в пузыре, потому что нам нравится слушать те новости, которые соответствуют нашему жизненному опыту, воспитанию и так далее и тому подобное. И вот дальше получается следующая вещь. Социум разделяется на вот эти информационные пузыри, и каждый информационный пузырь радует себя соответствующими новостями. Вообще, можно ли из этого пузыря вырваться? Или мы становимся все более и более обречены существовать вот в этом замкнутом потоке информации, которая может, по сути дела, и не называться информацией, вот, как сказки какие-то. Но, тем не менее, это же сплошь и рядом. Технически сказки – это тоже информация. Вот. Если отвечать на вопрос, можно ли выбраться из пузыря, это такой же вопрос, как можно ли выбраться из вот этой системы глобализма. Понимаете? Да, есть прям такое движение, может, слышали, дауншифтеры, они уезжают куда-то в лес и живут там коммунами. Вот там у них нету новостей, у них самая большая новость – это кто-то в лесу волка видел. Или там будет дождь, наверное, будет урожай, понимаете? И, в принципе, опять же, это какой-то, можно сказать, в 21 веке это прям подвиг отказаться от всех благ цивилизации и уехать в лес. То есть, на самом деле, вот эти информационные пузыри, тот самый глобализм, мошенники, с которыми мы сталкиваемся, фейк-новости, вся вот эта наша информационная среда, это цена, которую мы платим за жизнь в цивилизации 21 века.
Как понимаете, для животных можно построить идеальный зоопарк, там все будет здорово, но это будет зоопарк, и будет, ну, у них будет какой-то дискомфорт. В принципе, если грубо так сказать, то мы оказались в этом зоопарке 21 века, где все структурировано, все нормировано, у нас есть законы, никого на улицах убивать нельзя, но чтобы играть по правилам зоопарка, мы вынуждены следить за тем, по каким правилам живет этот зоопарк. И, в принципе, новости, фейк-новости, те самые мыльные пузыри, это, в принципе, описание того, что происходит в этом глобальном зоопарке под названием «Планета Земля», если грубо так можно сказать. Вот. Да, но это довольно-таки тоже прискорбная картина, потому что получается, что по-настоящему вырваться из этого у нас нет никакой возможности. Но посмотрите, какая любопытная вещь. Сама по себе фейковая новость. Вот. А это касается самое интересное чего угодно. Вирусов, войны, отношений семейных в какой-нибудь королевской семье и так далее и тому подобное. Есть люди, которые делают фейковые новости, исходя из каких-то корыстных целей. Это могут быть коммерческие цели, политические цели, военные цели. Но тут хоть хотя бы понятна логика. Вот. Я это делаю, потому что вот я хочу ослабить противника или, допустим, хочу подзаработать. Для других мошенников, кстати, подготовить почву. Кстати, вот мой приятель, которому позвонили и сказали, что, так скажем, его компьютер рассаживает, распространяет вирусы, он поверил в это потому, что слышал, что была новость откуда-то из Южной Кореи, что там расплодились новые вирусы. Вот. И что любопытно... Причем, опять что... же, не факт, что новость про Южную Корею была фейковой. Просто мошенники могут взять то, что в информационном поле. Ну, в общем, как выяснилось, просто она была небольшое... очень такая полуфейковая, полуправда. Окей, да. Да. И вот тут очень важный же момент получается, что мы... вот я хотел сказать вот что. Вот есть это понятное, так скажем, интерес. Но есть, когда люди просто по незнанию, вот их какая-то новость зацепила, соответствующая их пузырю, и они давай ее рассылать всем друзьям, подружкам. Ах, ты знаешь, вот эта королева, там она 4-й раз замужем, какой кошмар. А есть же люди, которые делают вот эти фейки, не имея какого-то личного интереса. Им интересно производить ложь. Вот как быть с такими людьми? Вы сталкивались с такими, так скажем, ну не знаю, как их правильно назвать, патологическими лжецами? Ну, смотрите, я считаю, что все-таки в любом случае, о чем бы мы ни говорили, мы всегда имеем какой-то интерес. Пускай он может быть не очень очевидный, финансовый, например, материальный или какой-то еще. Но по сути, если говорить о мотивах этих людей, то ведь смотрите, мы живем мы социальные существа, да, и в принципе мы социальные, потому что мы научились выживать благодаря стаям. Если я останусь один на один и меня выгонят из стаи, то я умру в течение суток. То есть наш мозг привык, что люди нужны. И в зависимости от того, как я общаюсь с людьми, я могу повлиять и на свою иерархию, и на отношения, и так далее, и так далее. И вот, по сути, ложь – это инструмент. Если я чувствую, если я знаю, что я владею этим инструментом, я могу создать что-то, историю, новость, сказать что-то по телефону и так далее, лицом к лицу, мне поверят, и это как-то повлияет на действия человека, это ж какое чувство власти мне дает? Что я могу, по сути, манипулировать другими людьми в других интересах. Даже если я для начала это делаю просто в таком тестовом виде, скажем так. Как говорят, по приколу. Если я вижу, что это работает, это получается, и мне это нравится, то почему бы мне не использовать это, чтобы зарабатывать деньги? И, в принципе, это многих людей может приводить к тому же самому мошенничеству. Но это не только деньги. Вот если уж так говорить, заинтересованность, например, это все миграционные службы мира знают, что существуют люди, мигранты, которые говорят, все скучно, плохо, и у них все не вяжется, а есть те, которые так поют, так хорошо рассказывают о своей тяжкой доле, что им просто хочется верить.
А эти люди, в свою очередь, каким-то образом, как вот вы говорили, гадалки, заранее считывают, что от них хотят услышать. Получается, что тут постоянная вот эта игра. Вот. Я знаю, что ты знаешь, что я знаю. Как-то так? Не, ну вот даже когда вы говорите, что это иммиграционные службы, они же не просто так туда едут, они едут за лучшей жизнью, понимаете, за большей безопасностью и так далее. То есть там они тоже преследуют какие-то материальные цели. Мы все, если вот говорить, опять же, в общем про нашу природу, мы все эгоисты в хорошем смысле. В отношениях, в работе, там даже в отношениях со своими детьми и так далее, и так далее. Мы все эгоисты. Даже если мы вот в хорошем смысле человек говорит, я патриот, я за свою страну, я эгоист, потому что я хочу, чтобы мне в моей стране жилось хорошо. И ничего плохого в этом нету. Почему бы нет? Понимаете? И вот повторюсь, чтобы достичь своих целей, у нас задача нашего мозга придумать какую-то стратегию, что делать, чтобы что. И вот есть люди, которые по разным обстоятельствам увидели для себя, что вот эта стратегия обманывать им дается лучше, нравится больше, занимает у них меньше ресурсов, меньше усилий, их мозг автоматически будет скатываться раз за разом на эту стратегию. И неважно, о чем мы говорим, про деньги, про то, чтобы интервью с миграционной службой, где бы то ни было. Это просто становится стратегией, которую использует мозг. И опять получается, что мы возвращаемся с чего начали. Критическое мышление, чтобы не стать жертвой такого искусника, который создает свою... Знаете, помните, был замечательный сериал «Разрушители легенд», научно-популярный. Там один из американцев, этих героев сериала, любил фразу «Я отвергаю вашу реальность и заменяю ее своей». По сути дела, что есть люди, мастера, которые исключительно здорово отвергают, меняют вашу реальность, и вы уже начинаете смотреть на мир вашими глазами. И получается, что человеку нужно учиться критическому мышлению, чтобы не оказаться в положении такой марионетки. Абсолютно, абсолютно. И недаром об этом так много говорят. Повторюсь, опять же, то, о чем я говорил в самом начале, это не что-то врожденное. То есть, да, мы способны к вот этому медленному, аналитическому, критическому мышлению, то есть ставить свои импульсы под сомнение перед собой же, но это критически сложно, адски сложно, потому что мы привыкли, что всю жизнь мы живем со своими мыслями, и если я слышу мои мысли, и всю жизнь это было правдой, то как я могу в своих мыслях сомневаться? Понимаете? Ну да. Возникает, да, я извиняюсь, пожалуйста. Возникает такой еще тоже такой интересный момент. Такие успешные мошенники-обманщики, им стыдно бывает, что одни обманывают. То есть это у них как инструмент, либо это их вторая натура, они просто иначе не могут. Тут тоже, видите, надо понимать, мы не можем приложить прибор к голове и замерить проценты, насколько человеку стыдно. Но я бы сказал, что, знаете, когда человек сидит на заседании суда в виде обвиняемого, и ему зачитывают приговор, конечно, ему стыдно, конечно, он раскаивается, и, конечно, это искренне, потому что он никогда не думал, что там окажется. Но в момент, если бы им было стыдно, они, скорее всего, довольно быстро перестали бы этим заниматься, потому что чувство вот этого стыда – это какой-то дискомфорт. Опять же, наш мозг, он должен нас от дискомфорта оберегать. Скорее, там, наоборот, чувство превосходства, что я этими глупыми людишками манипулирую, верчу, кручу, как хочу. А чувство стыда, опять же, если человека словили, его там осуждают, что-то еще, как еще ему реагировать? То есть, если он будет этим бахвалиться, то судья еще пару лет накинет, условно говоря. Конечно, они будут демонстрировать все признаки, что они не хотели, так случилось. Опять же, будут пытаться повлиять как-то на судью эмоционально. Вот это положение, когда мы делим друг друга в свой-чужой, оно облегчает обман и, в свою очередь, так скажем, успокаивает совесть? Очень хороший вопрос. На самом деле, с вашего позволения, я бы его связал с предыдущим вопросом про фейковые новости и про механизмы. И вот вы говорили, что да, некоторые люди делятся этими новостями, даже сами не хотя того, не желая того.
Так вот, если мы говорим про механизм фейковых новостей, то самая плодородная почва для фейковых новостей – это разделить людей на свой-чужой. Вот там плохие, вот у них плохо, смотрите, что делают. И все, включается тот самый стадный инстинкт, ну, стадный или стайный, как угодно. Враги против нас что-то замышляют, я срочно должен всем своим это донести. И это, опять же, один из самых простых способов разбить вот это критичное мышление. Мы в беде, на нас там прямо сейчас что-то готовят, бомбы, ракеты, информационную атаку, что угодно, что там, боевых комаров. И все, очень легко именно под эгидой «я спасу своих соплеменников» начать распространять вот эти фейковые новости. И создатели этих новостей, они прекрасно понимают эти механизмы. И если посмотреть на то, как работает пропаганда любой страны, вы в первую очередь увидите разделение «мы хорошие, они плохие», посмотрите, что они делают. Это бьет в самое сердечко наше. Ну, тут еще действительно, если существует различие культур, я хотел тоже отметить, что в разных культурах существуют разные, так скажем, критерии оценки, что хорошо, что плохо. Вот эта идея о том, что есть, вот с моей точки зрения, я могу ошибаться, конечно же, общечеловеческие ценности – это, конечно, идея прекрасная, ну, в идеале. Но на практике это получается, что достаточно отъехать там на несколько тысяч километров – и уже будут другие взгляды на те же самые вещи. Как их сопрягать между собой, я, как говорится, не очень хорошо представляю. Ну вот, опять вы совершенно верно сказали, если бы общечеловеческие ценности работали, мы бы все жили дружно, без всяких войн, у нас у всех были бы общечеловеческие ценности, потому что мы все люди, и ценности у нас общие на всех. Но совершенно верно, ценности легко навязать с самого рождения. Детей можно там в военную форму наряжать, и уже ценность, вот ты ж солдат, смотри, какой хороший. И для человека это уже что-то важное, ценное, например. Вот. И, что с этим делать? Для этого у нас и есть, опять же, то самое рациональное мышление, когда мы в состоянии услышать у себя в голове, что мне это кажется ценностью, и вот там плохие, но, может быть, у них такие же ценности, и это нормально, что у них так. Мне не нужно сразу кидаться их осуждать, потому что какой-то блогер или там с телевизора мне сказали, что они плохие. И второе – это коммуникация. То есть, когда мы в состоянии превратить эти эмоции в какой-то рациональный диалог у себя в голове, только тогда мы в состоянии этими мыслями более спокойно и рационально поделиться с другими людьми. И вот тогда у нас есть шанс, что, будучи разными, не имея каких-то общих ценностей, мы все равно найдем общий язык и увидим, что мы не такие уж плохие, мы такие же люди, которые по-своему преследуют свои вот те самые ценности. И это не значит, что там, враги, надо друг друга убивать и так далее, если такие примеры брать. Ну, примеры-то, конечно, очень бывают такие запутанные, да, теми же самыми комарами. Для нас это, конечно, дичь, а, например, для китайцев, которые сталкивались во времена последней мировой войны с такими же вот боевыми комарами, блохами, тараканами, да, для них это реальность. Они просто не поймут иронии нашей. Вот и, Вот. например, понимать, потому что абсолютно верно, у всех разный пузырь. И если я хорошо провел исследование и понимаю, кто в каком пузыре живет, я буду знать, какую информацию им скармливать. То есть это и есть оружие мошенников. Понимать хорошо психологию и вот тот самый информационный пузырь своей жертвы. Ну что ж, это, конечно, очень серьезная вещь. Конечно, наше время, к сожалению, завершается. Я очень вас благодарю. И напомню, что у нас в гостях был Никита Григорьев, психолог из Эстонии, из Таллина. Большое спасибо, Никита. И я надеюсь, что мы с вами еще встретимся. До свидания. До свидания, всего доброго.